О, кто-то в духе. Еще как. Вечером вот эта девушка будет отмечать день рождения у нас. У нее есть пожелания по песням. Посмотри, ладно? Здесь все написано. Это не проблема? Нет, все сделаем. Хорошо, до вечера. Алло, Сэви? Ты придешь вечером? Ничего не сказала. Я еще не разговаривала с мамой, не знаю. Постараюсь прийти, но сначала маму надо уговорить. Она может не отпустить. Пока. До встречи. Куда это ты вечером собралась? У подруги сегодня день рождения. Я бы хотела пойти. Вечером уже темно. Ну, мама, я все сделала. С утра не присела, везде убрала. На несколько часиков отпусти. Я не могу отпустить тебя одну вечером. И не проси. Мама, это несправедливо. Ты злишься на Фирата, а вымещаешь все на мне. А он тут при чем? Так и есть, клянусь. Сплошная дискриминация. У меня отбирают право на жизнь. Снова начала как адвокат говорить. Султан, я купил грунт, который ты просила. Спасибо. Ладно, отпущу. Но Мирза пойдет с тобой. Пусть тоже повеселится. Чего? Куда мы идем? Я имею в виду, куда мы идем вместе, да? Да? Извини, я решила встретиться здесь и купить подарок подруге. Я заставила тебя долго ждать? Мирза, ты чего застыл? Привет. Напугал. Спасибо, что пошел со мной. Ты же знаешь мою маму. Ничего. Мы же вечер вместе проведем. Разве это плохо? Нет, нет, нет. Тебе не обязательно заходить. Я позвоню, когда закончу. Да ладно, для меня это не проблема. Я зайду. Понимаешь, я не хочу перед друзьями позориться. Подумают, что я охрану привела как маленькая. Пойдем, а то опоздаем. Пойдем. Не видели тут высокую блондинку? Только что была. Не видел. А где тут туалет? Прямо и налево. Спасибо. Ну как, весело там было? Да, друзья, танцы. Классно было. Я рад. Рад. Мой шарф. Видимо, оставила где-то. Да уж. Можем вернуться, поискать. Да не надо. Либо его уже кто-то забрал, либо он потерялся. Как хочешь. Твой шарф у меня. Забирай, когда хочешь. Кто тебе среди ночи пишет? В смысле, поздно уже? Это что-то важное? Родня, там, знакомые, друзья? Кто-то из наших? Нет? Нет, все в порядке. Ну ладно. Спасибо тебе большое, правда? Мама бы меня без тебя ни за что не отпустила. Не за что.